Покажу точку 6. Помогает облегчить кашель и успокоить горло. Складка локтя. Бок рядом с сухожилием бицепса. При согнутом локте. Это точка 6. Сядьте удобно, согните локоть. Большим пальцем нажимайте на точку. По 1-2 секунды с отпусканием. Продолжайте 3 минуты. Затем поменяйте руку. В традиционной китайской медицине шайс направляет поток энергии и легких вниз к почкам. Это снимает избыточный огонь в зоне легких. Когда огонь выше нормы, чаще кашель, раздраженное горло, склонность к воспалениям и даже носовые кровотечения. Стимуляция точки успокаивает кашлевой рефлекс, смягчает горло и гармонизирует связку легкие-почки. Плюс рефлекторное влияние. Расслабляем переднюю линию локтя-плеча, свободнее грудная клетка. Дышать легче. Легкое давление, возможно, теплая волна и желание глубже вдохнуть. Это нормально. Боль, онемение, уменьшите давление. 3 минуты на каждую сторону. 1-2 раза в день. Приходит облегчение, продолжайте, снижая частоту. У многих становится мягче кашель, меньше першения, дыхание ровней. Готовы к системной поддержке легких и почек? Возьмите короткие практики. Курс «Здоровые почки» 22 минуты. Перезагрузка тела цигун 36 минут. Ссылки на курс в профиле.